Тети, все меня поддерживают, заходишь в аудиторию, все там о, -о, о, поздравляю. Мне не нравится, как звучит у тебя голос вверху. У нас проект ⁇ Голос Краины ⁇ У тебя есть голос, я его не слышу. Он намяукал вначале, что это за пение. Ани Орок сказала, что необходимо подойти к этой песне с другой стороны. Вот я хочу такие ноты прямо, и, и и чтобы я слышала твой голос. В прямом эфире скажу честно, не доводилось мне эти. Тут очень важно не растеряться, не упустить тот шанс, который, который у меня есть сейчас. <связь> Нікіта Алексеев. Нікіта. Не люблю казати це слово, але Нікіта став секс символом. Так це сталося. Це було неперевершено. Дякую за виступ. Думаю, тренери зі мною солідарні. Сергій. Ну вот это абсолютно артист новой формации и он поет совершенно по-другому, нежели предыдущие участники команды Ани Лорак. Но вот честно мне вот, несмотря на то, что были шероховатости, шероховатости э, несмотря на то, что были шероховатости в вокале и предыдущие вокалисты, мне кажется, лучше техничнее работают. Но вот это выступление мне понравилось больше всего, пока на. Потому, я не знаю почему. Спасибо. Я не знаю, хотя, говорю, были шероховатости вокальные, но это не... Вот мне вот этот драйв, это, это, вот это как бы вот этот артист новой, новой формации. Круто, круто крутой ты, чувак! <главное> Тамара, у вас такой милый усмех, он я доказом того, еще Никита покорил. А, замечательно. <главное> Все, <главное> замечательно. <главное> я думаю, что а, такой артист, замечательный певец. И знаете, не то что новой формации. Я думаю, что вот каждый из нас должен работать, наверное, лет 20 на сцене, чтобы заслужить такую подтанцовку. Поэтому я считаю, что шоу must go on. Сегодня я увидела вас как артиста, потому что вы были раскованы, и голос звучал, и энергия шла. Поэтому блестательное выступление. Поздравляю вас. Спасибо. слава, я знаю, что ты умеешь работать с людьми, как ты работаешь с стадионами, ты умеешь даже мертвых поднимать. Скажи, драйв был? Все на высшем уровне? Все было. Все было. Слава Богу. Я я знайшов безпечний анілорик, предмет для критики. Я не буду критикувати виступ. Я хотів трошки про критикувати сценографію. Мені здається, що така енергійна пісня, а тебе поставили на цей кубик, і ти в ньому мусив стояти. Мені здається, що ти хотілося значить по всій сцені бігати і от давати свою енергію, бо справді енергійний дуже номер і. Чудо, це не, не, не часто буває. Я повністю згідний з Сергієм. Я, я хочу сказати, що бачите, ти ти? Да? От, Насправді е, дійсно були вокальні якісь погрішності, да? було, можливо, не, не ідеально все виконано, в нюанси, але в цьому було це було так чесно-чесно. Отут мені вистачало відкритості до публіки. Дякую за Дякую. слава. Но мне как раз всего выстачило. И я просто знаю, что для Никиты мы поднимали тональность этой песни. Она действительно немного высоковата. Но мне так нравится этот надрыв, который есть у него в голосе. Это так выгодно отличает его от других. Он в этот момент становится уникальным. Поэтому я тебя поздравляю с прекрасным выступлением. Спасибо. Желаю удачи. И пусть голосуйте, голосуйте, поддерживайте. Дякую, Мани. А у нас з Нікітою для вас хороша новина. У Нікіти сьогодні день народження. Ну, було б гріх цим не скористатися. Дякую. Що ви робите?